Вот. У них батарейки не садятся. Да, вроде да. Я на якоре стою. На тормозе. Таких у тебя 6. На пасара. Я привез себе по 50 метров, привез. Едят они ее быстро. Делал эти промежутки, чтобы хоть постромки, блядь, называют. Пускай промежутки. А то они вот пока стоят, блядь, промежутки, постромок. Сколько метров стоит? Сколько метров стоит? 40. Финиш, сука. Вентиляционный провод, пожалуйста. Ну вот же, Ждан лет. Вот Я вижу. Минута до старта.
Поймал!